Там не там не лимонад. Лиминад. Там не Ай, блин! Опа. Это что такое? Сейчас у нас будет биштекс. Батя, я жарюсь. В смысле ты жаришься? Туши меня, батя. Ай, блин! Отец, туши. Что происходит? Что тебе дать? Сейчас сам себя потушу, походу. Огнетушитель неси, отец. Кое-как я потухну. С этим батей, конечно, оставаться опасно. Ля-ля-ля. Здорово. Здорово, у него то инфаркт, то пукан разрывает. На, Шрек, кушай яблоко. Ща, подожди. Посиди здесь, ладно? Давай. Сейчас кое-что сделаю. Пойдем со мной, сынок. Интересно, что он там мутит? Опа, здесь телевизор. Батя, а можно на него прыгнуть?